Деревья появились на Земле более 380 миллионов лет назад. Но что мы о них знаем? Они изменили облик континентов. Они превратили бесплодный, сухой камень в знакомую нам плодородную землю. Дерево не способно передвигаться и ищет необходимую пищу на месте произрастания. Для жизни и роста оно потребляет воду, световую энергию и углекислый газ из воздуха. Дерево добывает свое сырье в небе и преобразует его в листья, ветви, стволы. Вместе с тем дерево щедро делится веществом, благодаря которому стало возможным богатое разнообразие форм жизни. Это вещество – кислород. Леса нашей планеты дают приют более чем половине живущих на ней существ. Каждый год мы открываем новые виды насекомых, растений, неизвестные гены, жизнь, о существовании которой мы даже не подозревали. Наши лекарства и пища, наши научно-технические исследования зависят от этого разнообразия форм жизни. Лес всегда был для человека средством существования, которое мы преобразуем и уничтожаем. Со времен зарождения земледелия была уничтожена половина лесов. Нашей целью было стремление к постоянному увеличению численности. С 1950 года население Земли возросло почти в 3 раза, а потребление мяса более чем в 5 раз, бумаги – в 6. Изменились масштабы наших орудий. Мы вырубаем миллионы деревьев, чтобы посадить соевые бобы и произвести миллионы тонн мяса. Леса заменяют насаждениями эвкалипта, приносящего больший доход бумажной промышленности, и масличных пальм, более выгодных для агропищевого бизнеса. За последние 30 лет площадь прибрежных манговых лесов сократилась еще на 20%, в основном из-за разведения рыбы и креветок. Однако вырубка лесов иногда бывает и вопросом выживания. Для 2 миллиардов людей это был источник угля, необходимого, чтобы прокормить семьи при подсечно-огневой системе земледелия. За последние 60 лет мы причинили больше вреда планете, чем за всю историю существования человечества. Когда исчезают леса, в опасности оказываются не только животные. Необходимое разрушается ради избыточного. Но и это не является неизбежным. Лесные массивы все еще составляют почти треть материковой поверхности Земли. Во всем мире ведется борьба по их защите. Фермеры и ученые, ассоциации и правительства поднимают тревогу и предлагают альтернативные решения. И такие решения существуют. Основываясь на образовании информации, мы понимаем, что лес может и в дальнейшем представлять средства существования. Необходимо только изменить свой образ мышления. Деревья – живые организмы, и мы все время узнаем о них все больше и больше. Растительное царство является источником половины лекарственных средств. Человеческий организм распознает лекарства растительного происхождения и исцеляется с их помощью. Наши клетки говорят на том же языке. Мы из одной семьи. Растения могут обнаружить присутствие паразитов и хищников. Возможно, их подпочвенная биомасса, корни, не уступает тому, что мы видим на поверхности. Корни образуют сети, обмениваются электрическими и химическими сигналами, сообщаются. Сколько еще нам предстоит открытий в области интеллектуальной деятельности растений? Понимаем ли мы, что вода и леса неразделимы? Леса очищают, хранят или обрабатывают загрязняющие вещества. Подобно губкам, они впитывают воду во время наводнений и возвращают ее во время засух.
В лесах рождаются дождевые осадки. Корни деревьев впитывают воду и с помощью испарения выделяют ее в виде водяного пара. Кроме того, деревья образуют вещества, составляющие облака, и пар, конденсируясь, становится проточной водой, дающей жизнь. Растительная жизнь связывает воду, воздух, землю и солнечный свет. Она образует основу всей окружающей среды, от которой зависит наше существование. Леса — хранители климата. Они хранят больше углерода, чем вся атмосфера Земли. В лесах по всему миру проживает 300 миллионов человек. 1 миллиард 600, или почти каждый четвертый житель Земли, напрямую зависит от леса как ежедневного источника существования. При этом 7 миллиардов, другими словами, все мы, рассчитывают на всю пользу, получаемую благодаря лесам. Они дают нам еду, которой мы питаемся, воду, которую мы пьем, воздух, которым мы дышим, лекарства, которые нас лечат. Давайте взглянем на лес по-другому. Мы и лес – одно целое. Мы всегда нуждались в нем. Сегодня же лес нуждается в нас. Давайте же жить прямо, как высокое дерево, и по-братски, подобно целому лесу.